Добрый день! Видео для тех, кого интересует ремонт бака для стиральной машины. Вот такие вот нехитрые детали я подобрал. Здесь был выломан этот вал. Вот, здесь он стоял. Ну, он силумин, естественно, сломался. Вот такую гайку я подобрал. Предварительно там обрезал, по размеру высчитал. Вот. Вы можете приготовить такую планочку себе. Вот здесь вот пишите расстояние бака, расстояние вала, резьбы и шлицов. Вот так вам легче будет работать. Вот. И вот такой квадрат металлический. Наверное, 12. Вот. Эти убирать не нужно. Здесь выклепывать не нужно. Сюда войдет квадрат. Вот. И потом, после того, как вы это все обвариваете, вот такую шайбочку сверху еще. Квадратом. Спасибо за просмотр. Я думаю, у кого есть сварочный аппарат и желание починить такой бак, все получится. Всем счастливо.